этот прибор называется анимарумбометр. То есть по нему мы делаем следующее измерение. Вот поэтому, значит, здесь шкала направления ветра. Тут вот красненькая и зелененькая стрелочка. То есть в зависимости от нижней шкалы или верхней, где вот здесь вот, вот загорается красный свет или зеленый. Значит, мы смотрим по шкале, значит, направление шкалы. Значит, здесь мы тоже фиксируем каждые три часа среднюю скорость. Вот в этом окошке. То есть мы включаем на 10 минут, и за 10 минут средняя скорость отсчитывается. Вот здесь вот нажимаем мы каждые 3 часа максимальный порыв. Вот мы сейчас видим, что за 3 часа максимальный порыв был 3,5. Ну, округляем в сторону четную, в сторону четную значит, где-то 4 метра в секунду. И вот мгновенная. То есть мы можем в любой момент посмотреть мгновенная скорость ветра, какая была. Вот это тоже самописец-барограф. То есть вот по ртутному барометру мы измеряем каждые 3 часа давления. Там высота ртутного столбика, там термометр внизу. Делаем измерения. У нас тут на столе масса поправок, которые вводятся в каждой величине. Вот, вот, тут в резервуаре находится ртуть. Вот с помощью вот этого винта мы опускаем или поднимаем ее. То есть вот фиксируем вот этот изгиб, верхнюю часть. Вот по этой шкале мы целые, а это десятый, вот по этой маленькой Вот, то есть там мы наблюдаем давление, а вот это такой же самописец, который мы тоже, но ну, это, правда, недельный самописец у нас, мы раз в неделю его меняем, вот эту ленточку, вот регистрирует тоже давление в любой момент. Вот, обрабатываем все данные, заносим в специальную книжку, вот эта книга у нас. Каждые три часа вот она разделена на 8 сроков. То есть все показания тут есть. Здесь на площадке у нас, в общем-то, должен находиться, идее, он и находится, да, как оголенный участок земли, который летом мы вскапываем. И на нем лежат термометры. На рыхлой земле именно. Значит, лежат на термометры. Их три. Срочный, минимальный и максимальный. Они в таком порядке лежат. Значит, срочный он показывает температуру на почве минимальный фиксирует самую низкую температуру, то есть колебания какие-то там на почве тоже происходит, а максимальный также фиксирует максимальную температуру, то есть какие-то бывают тоже потепление, похолодание, все это фиксируется. Вот каждые три часа мы наблюдаем за температурой на почве. наблюдение проводится по часовой стрелки на утро в 9 часов делаем обход площадки и замеряем высоту. Снега да? просто выкатываем с удомерным метром. ведро. Вот оно там сделано внутри для удобства, чтобы стекала капли там все в форме воронки. Там. Вот четыре раза в сутки, в зависимости от того, выпадали осадки или нет, мы приносим сухое ведро из помещения, вставляем его сюда, а с осадками забираем если снег, значит, немножечко его подтаиваем. И высокомерно стеклянный сосуд выливаем через носик осадки. И дел, производим замер количества осадков. Психометрическая будка, в которой находится сухой термометр, вот, вот этот смоченный к нему привязывается батист. И летом при плюсовой температуре, вообще при плюсовой температуре, тут стоит стаканчик с дистиллированной водой. Вот снимаются показания по этим термометрам и по психометрической таблице. У нас еще другие есть показания, точка росы, парциальное давление, влажность тоже мы снимаем. Так, вот так же лежат в горизонтальном положении. Это минимальный терм термометр, который фиксирует минимальную температуру воздуха за 3 часа. И максимально точно так же. А вот это гидрометр. Вот волосочек, вот шкала. И стрелочка, по которой производится измерение. Это буд будка самописцев, в которой стоят два самописца. Это термограф называется, который фиксирует э, температуру за каждый час. Тоже стрелочка. Вот. Ну, тут датчик, правда, тут немножечко по-другому. А вот тут тоже волосочек, то есть, в принципе, тот же самый принцип. Стрелка, вот чернила, которые мы заполняем эту стрелочку, они, в принципе, не замерзающие специально. Вот. И мы меняем эту ленту, эти ленты, две раз в сутки. Приносим в помещение, обрабатываем это. За каждый час мы можем даже, потому что мы наблюдение через три часа ведем, а тут мы можем еще с помощью там поправок определенных мы еще можем узнать в каждый час, какая была влажность, какая там температура. То есть у нас все фиксируется. Это как барограф, только там он недельный у нас, а это вот термограф и гиброграф. Фиксирует температуру и влажность.